Здравствуйте, друзья! У нас прогноз на 2022 год для знака зодиака Дева. Расклад у нас будет по 12 астрологическим домам. Работать я буду на Таро Акаши. Давайте посмотрим, что вас ожидает представителей знака зодиака Дева в 2022 году. Хорошо. Вот эти карты показывают энергию людей и ситуации, которые влияют на ваш каждый астрологический дом в 2022 году. И эти карты расскажут о ситуациях и вовлеченных в них людей, а дома показывают, на какую часть вашей жизни будут влиять эти ситуации и люди. Еще у нас здесь будет 5 карт. Они отображают также людей и ситуации, которые актуальны для вас в настоящее время. Это тогда, когда вы смотрите этот расклад. Это то, что для вас важно прямо сейчас, это на чем сосредоточен ваш фокус. И по этим картам вы поймете, резонирует ли с вами этот расклад. Хорошо, наш расклад готов. Давайте приступать. Да, простите, еще будет 18-я карта. Это взгляд в будущее. Это намек на будущее направление и устремления, основанные на действиях и выборе вас в 2022 году. Эту карту мы откроем в конце расклада. Вот сейчас у вас важный этап вашей жизни, потому что из 5 карт 4 это старшие арканы. Первая карта у нас это 18-й старший аркан. Карта называется Up in the Air, в воздухе, и она у вас прямая. Мы видим, что мужчина и женщина пристально взглядываются вот в этот шар, который висит у них над головой, а в корзинке этого шара что-то находится, а что им с земли не видно. То есть карта показывает, что есть в вашей жизни аспекты важной ситуации, которые кажутся вам скрытыми. Вы можете соединиться со своими духовными наставниками, хрониками Акаши и попросить немного понимания. Но есть элементы, которые неизвестны и в настоящее время пока недоступны. Слишком много относительно этой ситуации находится еще в воздухе. Это может быть из-за людей, которые еще не приняли решения, или, может быть, события еще не произошли, или какие-то неожиданные открытия еще не сделаны. То есть ситуация еще не созрела. И доверие – это единственный путь для вас, потому что требуется время, чтобы узнать больше об этом вопросе. Но время не имеет значения для вашего высшего «Я», чья сила и любовь всегда с вами. Только доверие и самое глубокое значение того, что все, что вы ищете, будет открыто вам, но в нужное время. Вторая карта – это тоже старший аркан, это оракул Дельфи. А карта у вас перевернутая. Да, карта может говорить, что вы не слушаете или отрицаете свой внутренний голос. Возможно, вы получали знаки от вашей души, которые вы или не признаете, или которым сопротивляетесь. Может быть, вы ограничиваете свои эзотерические, медиумные способности. Но в любом случае вам говорят: проснитесь, услышьте мощные сообщения, которые вы получаете. Когда вы их отрицаете, вы разрушаете все, чего желали достичь. Вот когда вы услышите свой внутренний голос и ответите на него, вы станете оракулом своей собственной жизни. Третья карта у нас это 22-й старший аркан. Карта называется Эцум. Ну, дословно это не переводится. Она означает, что я здесь, я рядом, я пришел. Мы видим, что женщина читает книгу, и вдруг она о чем-то задумалась. А это к ней нагнулся ангел и говорит: я здесь, я рядом, попроси меня, я помогу. Вот эти полупрозрачные – это духи нашего рода. Вот эти, как феечки, это элементали, духи стихий, духи природы. И это наши высшие наставники, наши высшие «Я».
То есть они все рядом с вами. Когда карта ложится прямая, она показывает, что вы прибыли к вашим целям, и все ваши желания исполняются. Вы на пути к результатам, к которым вы стремились с помощью других и с чудесной помощью ваших духовных наставников. Даже независимо от того, что произойдет или происходит в вашей жизни, у вас есть поддержка ваших ангелов, архангелов, высших наставников, вашей духовной семьи. Обратитесь к ним, и они обязательно вам помогут. Четвертая карта – это 20-й старший аркан, прямой. Карта называется Will, Wisdom and Mind. Это воля, мудрость и разум. И она приносит вам сообщение, что вы сейчас находитесь во время огромной силы, равновесия и самовыражения. У вас очень сильна связь с вознесенными владыками, с высшими силами, даже если вы этого не осознаете. С помощью этих мастеров вам подвластно объединить огонь творчества с водой эмоций, восприимчивости, чтобы внести свой вклад в мир. И с высоко поднятой короной над головой вы сейчас, вероятно, находитесь в значительной позиции власти и влияния. С этими силами вы сможете дисциплинировать себя, чтобы объединить вместе медитацию, творчество, отдых и необходимые действия. Воспользуйтесь этим временем и используйте эти полномочия правильно. Это не что иное, как божественные силы, которые движутся через вас, чтобы вы могли проявить их в мире. И пятая карта – это фигурная карта, это король свитков, но карта у вас перевернута. Она может указывать на разъединение с мужчиной, склонному к чрезмерному анализу и обдумыванию. Это может быть потеря друга, сотрудника или даже любовных отношений. Карта может говорить, что человек образованный, коммуникабельный, может быть, занимается преподавательской деятельностью, будь то это вы или близкий для вас человек, может потерять свое положение или испытывать затруднения в понимании. Когда эта карта выпадает в перевернутом положении, она ставит вас в известность, чтобы продумать все вещи и получить ясность, необходимую для устранения беспорядка и путаницы. Сейчас отличное время попытаться получить более широкий взгляд на вещи. И у вас есть возможность привнести вот этот просвещенный взгляд на любую ситуацию, когда вы сделаете шаг назад и посмотрите на все это по-новому. Если эта информация с вами резонирует, давайте смотреть дальше. Первый дом – это дом вашей личности, это то, как вы себя ощущаете, как вы себя позиционируете. Это дом вашего самовыражения, дом самосознания и самораскрытия. Также это дом вашего «Я». Здесь мы видим двойку ключей, карта называется Детрежа. Детрежа – это сокровище. Она у вас перевернутая. В прямом положении мы видим, человек пришел в дом и видит, что весь его дом разграблен. То есть все ценное украли, а что не украли, то сломали. А позади него поток света выбивается из-под крышки целого сундука. И это единственный нетронутый предмет мебели в этой комнате. Да, карта может представлять большую потерю или неприятность в вашей жизни. Это может быть потеря работы, потеря отношений или даже каких-то возможностей. Да, это может быть, занимает уже какое-то время, но карта говорит, все равно этот период временный. Когда карта переворачивается, то вот эта крышка вот с этим светом вашим, она открывается. И этот внутренний свет и сила помогли вам пройти трудные испытания. Ближайшее будущее наполняется явной возможностью, а также новыми и богатыми предложениями от Вселенной, которые приходят к вам сейчас. Второй дом – это дом ваших денег, это ваши ценности, это ваши собственные ресурсы, это то, где и как вы зарабатываете ваш доход, а также это дом планирования. Здесь у вас ложится тройка свитков. Setting your course, проложи свой курс, но карта у вас перевернутая.
Когда эта карта переворачивается, она говорит, возможно, вы не смотрите так далеко вперед, как можете, или же не даете себе свободы двигаться вперед. Попытайтесь избавиться от привычки сдерживать себя. Это может быть недопонимание в каком-то проекте, в дружбе или в отношениях. Но, может быть, в вашей жизни есть человек, вводящий вас в заблуждение или не справляющийся со своим временем и нагрузкой. Также небольшой партнерский союз или объединение могут быть полностью распасться. Так как здесь корабль и движение, карта может показывать, что планы поездки или переезда могут быть отменены или изменены. Третий дом – это братья и сестры, это семейные отношения, это близкие друзья, это короткие поездки, коммуникации, частные события. Здесь у вас ложится двойка роз. Она у вас перевернутая. Карта называется «Крылатые посланники». В прямом положении мы видим, стоит круглый стол переговоров, накрыт к чаю. Над столом летает голубь мира. Все это происходит на фоне дома. Но вот здесь летит ястреб. Ястреб – это хищник. И у него какое-то послание в клюве. Эта карта может показывать небольшой конфликт в вашем доме или семье. Это может касаться вас или кого-то другого из вашей большой семьи. Здесь могут быть денежные вопросы относительно дома, наследства или личных финансов. Но когда карта перевернулась, то она говорит, что конфликт разросся, то есть стол разрушен, и кажется, что уже никто не может собраться вместе. Очевидно, вам придется иметь дело с некоторыми людьми или финансовыми вопросами, которые кажутся вам ущербными и разрушительными. Будьте осторожнее, чтобы вас не попросили дать больше, чем у вас есть. Несмотря на ситуацию, которая кажется очень сложной, вы должны приложить усилия, чтобы попытаться все исправить. Люди, замешанные в этом конфликте, могут быть неподатливыми и вообще не способными слушать. Вам важно делать то, что вы можете, а также отстраниться от конфликта, если другие участники его непреклонны. Четвертый дом – это там, где вы проживаете, это ваша семья, это дом мамы, родительский дом, а также это вопросы, связанные с недвижимостью. Да, еще дом эмоций. Здесь у вас ложится пятерка свитков. Карта называется Diversity. Diversity – это многообразие, разнообразие. То есть мы видим, что женщина стоит перед красивой аркой, перед ней открываются просторы, у нее очень много свитков. То есть многообразие вариантов, каких-то направлений. Но когда карта переворачивается, она говорит, возможно, вы запутались в очень большом количестве вещей, которые будут происходить в вашей жизни одновременно. И вы засомневаетесь, что вам делать. То есть у вас появится очень много разных вариантов, и вы не решитесь действовать в каком-либо одном. Сейчас у вас наступит время сделать выбор и сосредоточиться на одной вещи. Не бойтесь, что другие варианты от вас ускользнут. Все другие интересы, которые для вас важны, будут позже. У вас всегда будет возможность к ним приступить. Может быть, сейчас для других вещей нет ресурсов или какие-то обстоятельства мешают. То есть вот пока вам нужно сосредоточиться на чем-то одном, то, что вы сейчас можете реализовать. Пятый дом – это творчество, творческие проекты, это дом детей, это любовные отношения. Также это хобби, это какие-то занятия любимые, наше свободное время. Здесь у вас ложится четверка свитков. Карта называется The Karmic Trench, кармическая канава. Но она у вас перевернутая. То есть в прямом положении мы видим, стоят, то есть целое поле грядок, стоят семена, заходи и сажай. А человек закопался в какую-то яму, уже весь грязный и никак не может остановиться и закапывает себя все глубже, глубже, глубже.
Эта карта может раскрывать сложный паттерн в вашей жизни. Это может быть паттерн саморазрушительных чувств, мыслей, действий, которые вы принесли из предыдущих воплощений. Вы пришли в эту жизнь с намерением разрушить этот кармический паттерн, но вас опять втянули старые мысли, поведение. То есть вы глубоко закопались в эту кармическую яму, с которой вам все труднее и труднее выбираться. И этот паттерн, скорее всего, вам известен. Вы можете узнать его в ваших отношениях, в вашей работе, ну а также в ваших убеждениях, поведении и реакциях. Когда карта переворачивается, она показывает, что вот в 2022 году вы сможете освободиться вот из этого кармического окопа, и у вас появятся все ресурсы, необходимые для посадки новых семян, которые принесут вам новый урожай и новую жизнь. В некоторых случаях в вашей жизни могут произойти значительные или внезапные изменения. Возможно, это разрыв отношений, проблемы с карьерой или финансовые трудности. Но какими бы сложными ни казались эти ситуации, они могут помочь выбить вас вот из этого кармического окопа, который вы для себя выкопали. Карта говорит, если вы сможете выбраться из этого кармического паттерна, дальнейших трудностей вообще не должно быть. Придете ли вы к этой вновь обретенной свободе своими действиями или, может быть, из-за внешних вызовов? Но у вас в руках появится сила. Да, кармические изменения не происходят в одночасье, поэтому будьте осознанны, когда вы создаете новую работу, новые отношения, чтобы не впасть в старые шаблоны убеждений и чувств. Сейчас у вас появится возможность вот вырваться из этой кармической канавы и создать мощное начало, которое перенесет вас в будущее. 6-й дом – это наша повседневная жизнь, это наша работа, это отношения со служивцами, с коллегами на работе, это наше психическое и физическое здоровье, навыки, услуги и дом питомцев. Здесь у вас ложится сезонная карта, пятерка силы. Карта называется Summer Winter, лето-зима, но она у вас ложится перевернутой в позиции зимы. Она говорит вам, что вы сейчас находитесь в цикле инь. Это время восприятия, идущего вовнутрь и проводящего переучет. То есть это время подведения итогов. Этот этап может потребовать от вас меньше активности в мире, однако вот эта спокойная энергия окупится позже. Это спокойное восприимчивое состояние является хорошим временем для медитации, соединения с духом и построения планов на будущее. Зимний цикл часто наполнен внутренней активностью, смешанной со спокойным уединением. Но если ваша внешняя жизнь будет требовать от вас каких-то действий, обязательно выполняйте их, но с вниманием и внутренним спокойствием. Не забывайте расслабляться. Позвольте себе строить планы для начинаний, которые придут к вам весной. 7-й дом – это дом супружества, партнерских отношений. Здесь у вас ложится 7 свитков. Карта называется «Трудности, сложности», но она у вас перевернутая. В прямом положении мы видим, стоит старинный собор. Когда-то он был величественный, огромный. Но сейчас он представляет жалкое зрелище, и мужчина по кирпичикам, которые лежат на земле, он кладет их на то место, откуда они выпали. То есть это очень медленный, кропотливый труд. Но на более житейском уровне карта может показывать на строительство или ремонт дома, или бизнеса, или рабочего места. Но когда эта карта переворачивается, она может показывать, что проект, отношения или рабочие ситуации могут развиваться недостаточно быстро для вас. Вы можете слишком торопиться с этим и чересчур быть привязаны к результату. Или вы просто не хотите иметь дело с деталями. Да, будьте осторожны, чтобы не действовать в спешке. Мы понимаем, что вот эти соборы не строятся за один день. Если вы не желаете терпеливо относиться к процессу и уделять внимание деталям, то тогда то, что вы ищете, может потерпеть крах, даже не осуществившись. Сейчас пришло время радоваться даже маленьким шагам. Поэтому сосредоточьте свою работу
на сложностях и верьте, что даже ваши крошечные усилия будут способствовать достижению необычайного успеха. Восьмой дом – это единица роз, карта называется Commitment. Commitment – это обязательство, соглашение. Да, восьмой дом не сказала, это дом чужих денег, это займы, кредиты, это дом наследства, дом трансформации, духовной силы, а также это совместные деньги с партнерами, будь то партнеры в браке или бизнес-партнеры. Здесь у вас ложится единица роз, да, коммитмент, а карта перевернутая. Она может показывать, что некоторое разделение или разрыв в контракте может произойти. Это может быть полный разрыв связи, например, развод или потеря работы. Также карта может указывать на неудачную инвестицию или покупка-продажа дома могут провалиться. Какую бы форму ни принимало это соглашение, в основе опыта всегда лежит эмоциональный компонент. Вам важно будет выразить ваши чувства и справиться с чувством потери, но постарайтесь не думать слишком катастрофически. Да, вот эта потеря или разделение могут показаться трудными, но у вас всегда есть возможность с этим справиться и снова встать на ноги. Иногда эта энергия указывает на физическое разделение. Возможно, вам придется путешествовать или приехать по служебным или личным причинам. Но что бы ни происходило, постарайтесь сохранить баланс в вашей жизни. А также подумайте, не забыли ли вы свой собственный приоритет. Может быть, вы ставите себя последним и отказываетесь от своих собственных потребностей. Если это так, то сейчас пришло время начинать делать уже что-то для себя. Постарайтесь не упускать из виду самое главное партнерство из всех – это вашу связь с вашим вечным, могущественным и ценным «Я», которым является ваша душа. Девятый дом – это дальние поездки, путешествия, это дом иммиграции. Также это высшее образование, большие перспективы, юридические вопросы, а также это дом высшего понимания и сознания. Здесь у вас ложится 17-й старший аркан The Lookout. The Lookout – это или смотровая площадка, или смотрящий. Карта у вас перевернутая. В прямом положении мы видим, стоит человек на смотровой площадке, он смотрит вперед. Вокруг него идет какая-то битва или баталия. У него уже на корабле горят паруса, а он пытается сохранить равновесие и баланс, то есть выстоять в какой-то сложной ситуации. Но когда карта переворачивается, она говорит, что вот этот человек все-таки упал и потерял свое положение. Но вот это падение выводит его из какой-то жаркой битвы. То есть вы можете оказаться в муках внезапной трудной потери. Это может быть потеря работы, отношений, возможностей. Может быть творческая реализация в крупном проекте. Какими бы болезненными, сложными это вам не казалось, но все равно все это к лучшему. Эта потеря выводит вас из конфликта и дает вам свободу достичь еще более высокого уровня возможностей. Вы больше не должны защищаться. Вы на пути к жизни даже больше, чем жизнь. 10-й дом. Это дом карьеры, это дом отца, отношения с папой. Это ваша репутация, социальный статус, власть, это общество, а также это то, чего вы желаете достичь. Здесь у вас ложится восьмерка силы, карта называется The Lightning Bolt, удар молнии. Она у вас прямая. Мы видим, что молния освещает ночное грозовое небо, и удар молнии попадает в дерево и раскалывает его по самое основание. Но на земле при всполохе этой молнии мы видим огромные лужи. Эта карта показывает время разделения на части. Это время потери, разочарования или даже метафорической смерти. Вы можете почувствовать себя раненым, опечаленным или серьезно разочарованным. Это может быть потеря продвижения по службе, в карьере, в отношениях, в партнерстве, в творческих проектах или в дружбе. Да, на первый взгляд вот это событие может показаться неожиданным и внезапным, но когда молния осветила небо,
вот эти большие тучи показывают, что гроза, скорее всего, продолжается уже какое-то время. Вероятно, вы осознавали угрозу, затруднения на каком-то уровне, даже если не хотели признавать это раньше. Но теперь пришло время принимать ситуацию такой, какая она есть, и не бороться с ней. Для вас приближается какой-то выгодный шанс, но чтобы пришло что-то новое, надо закончить старое. А также нужна вот эта буря, чтобы очистить поле. 11-й дом– это наши соцсети, это дом общения, это группы, сообщества, это наши социальные желания и устремления, это дом надежды, дом самореализации. Здесь у вас ложится 4-й старший аркан. Карта называется «Рождение, жизнь, начало», но она у вас перевернутая. Она говорит, что вы можете столкнуться с трудностями или отсрочками, связанными с беременностью, в любовных отношениях, в семье. Также сложности с одним из ваших детей, между вами и ребенком, или сложности у ваших детей. Но еще это может быть ребенок вырос, поступил учиться или вышел замуж, женился и покинул родительский дом. То есть вот это чувство одиночества, отсутствие любви или недовлетворенное желание дома и семьи также могут присутствовать. Будьте сильными и прикоснитесь к той безграничной любви внутри. Это та сила, которая может изменить все. Иногда эта перевернутая карта указывает, что вы можете испытать сложности в поиске или в достижении своей цели, в новых начинаниях, в новой работе или в творческих проектах. Возможно, просто внешние возможности еще не даны. Но это не крах вашим новым начинаниям. Просто может потребоваться найти другие способы, чтобы достичь желаемого. И 12-й дом – это дом секрета, дом тайн. Это что-то необъяснимое. Также это дом изоляции, закрытых помещений. Это дом кармы, кармических уроков, кармического опыта, кармических отношений. Духовное общение. Здесь у вас ложится фигурная карта королевы свитков, и она у вас прямая. Мы видим, что стоит прекрасная женщина, она держит свиток, она освещена солнцем и стоит перед красивой аркой. Вокруг нее кружит энергия мудрости, знаний и истина Акаши. И когда эта карта появляется в прямом положении, она приносит важную информацию и вдохновение для вас. Королева свитков – женщина высшего разума, которую вы уже можете знать или вам только предстоит с ней встретиться. Ее целью является помочь вам подняться к новому уровню мудрости и понимания. Она может быть для вас учителем или может предложить вам дружбу, которая затем может перерасти в глубокую любовь. Также эта женщина может быть полезна вам в каком-то проекте, требующем общения. Она может быть автором, маркетологом или издателем. Например, если вы писатель, она может быть кем-то, кто посодействует вам с публикацией. Но также она может представлять вас или важную в вашей жизни женщину, которая получит должность в области, связанной с коммуникациями, консультированием, преподаванием, маркетинг или публикацией. Также эта карта указывает на этап углубленного понимания и готовности к обучению. То есть это идеальное время для личностного роста и обширного изучения. Будь то это развитие ума, физического тела или духовное развитие. Откройте тайны, которые скрыты в свитках Акаши, и войдите в дверь знаний. Ну и давайте посмотрим с вами 18-ю карту. Это ваши будущее направление, устремления, которые основаны на выборе и действиях вас в 2022 году. Но это с чем вы войдете в 2023 год. Здесь у вас ложится 10-й старший аркан, The Light of the World, это свет мира, но карта у вас перевернутая. Мы видим, что старец с фонарем, с нимбом стучит в дверь, а человек занят дома своими делами, хлопотами и не слышит этого стука.
А это никто иной, как ваше высшее Я, который хочет получить немножечко вашего внимания. Когда эта карта ложится перевернутая, она показывает, что что-то разрушительное в вашей жизни могло вывести вас из равновесия. Или вы были настолько заняты и сосредоточены на мелочах, не уделяли время своему духовному развитию. То есть вы оставили ваше высшее Я где-то позади себя и обращаетесь к нему только изредка, когда вам что-то нужно. Вот помните, пока вы игнорируете высшую часть того, кем вы являетесь, вы отворачиваетесь от величайшего источника своей силы и радости. Вот сейчас свет вечной мудрости стучится. И все, что вам нужно сделать, это открыть дверь и держать открытой до тех пор, пока вы не удержите этот свет внутри себя. Вот такой у нас с вами получился прогноз. Если вам понравилось, пишите комментарии, ставьте пальчик вверх. Я благодарю вас за просмотр. Всем хорошего.